Следующий объект — ригельный кирпич, каминная топка Астов. Сейчас будет производиться распаковка, и мы начинаем. Поехали! Откручиваем транспортировочный винт. Это крепится стекло, чтобы при доставке с ним ничего не произошло. Оставляем отверстие для забора воздуха. Говорят, день приезда и день отъезда не рабочий день. А мы даже 8 рядов уже сделали. Ограничили дровничек, теперь начинаем выкладывать фасад выше. Ну, а верхушку тогда уже будем равнять, чтобы попасть между балок и стропил. Подогнали боковые стенки под перемычку. И теперь нас ждет самое интересное. Значит, смонтировали портал камина с навесным углом. Снизу кажется, как будто кирпичи парят в воздухе. Самое интересное, что нас ждало, надежно спрятано внутри. Мы сталкивались с трудностями, сложностями и неожиданностями. Но мы это сделали. Сейчас кладка выравнивается. Остается потом только закрыть дровник и по прямой до самого верха. Перекрывать дровник будем с нависанием лесенкой. Никаких уголков и 3D рельефная перемычка. Захожу в гости в баню к Олегу Баранову. Рыбинская веча потихонечку набирает обороты. Банная печка у Олега Баранова. Смотрите, какая красавица. Так, ну что, пришел виновник вечеринки. Давай нас, заводи в свою обитель пара. Ну, кто там с веником разгоняет по потолку? Так, камушки. Камушки уже. О, давай, Максов, как ты там проходил курсы? Я печник всей Руси. Смотри, только это не прислонить. Порезчик из Сибири приехал специально попарить своего друга в Рыбинск с его новой печкой прекрасной. 4-6, давай. Потом бочком, венчик переворачивай. Я отсюда должен сползать, сколотить, а я даже
не чувствую, потому что... Полежи. Потому что вы студили печь. Сейчас здоровья-то хватит махать-то медиками. Я на тебя кипятком ебану, что ли? Так что я в поту, бля. Я в порту, а ты в порту. У тебя масса все забирает нафиг. Ладно, все, ребят, давайте еще раз. Спасибо, что приехали, все здорово. Рад был увидеть. Мы как рады. Вчера приехали по темной, снимать не стал. Змечевская банда сменила место дислокации. Такой вот мини-отельчик, в котором мы будем проводить эти выходные. Здесь совсем для блудливых. Поляна уже накрыта. Сегодняшнее утро распаковка. Вода, кстати, глянь, неплохая. Можно чуть еще подкинуть и погреться. А здесь что, река? Да. Вообще крутой. Охренеть. Там баню посмотрим. На входе раздевалка. Здесь такая вот интересная. Вот это и есть каменка. Каменка на полу. Топится, проходит металлическая труба, греет камни. Палки вчера, конечно, попарились. Может быть, и сегодня зайдем. Значит, вот таким образом были заложены дымоходы из зольника, два крыла, боковые стенки. А сегодня день рождения у Максима. Попросим сюда выйти. Да? Керамиста, занимающийся керамикой. Вот так это все. Вчера произошло. Я посмотрел, как работает немец, ребята. Вот наши ребята работают все. Да, они еще о нас узнают. С такими-то учителями. Ладно, Максим, спасибо. Тебе что-то есть. Поздравляю тебя с днем рождения. Вот так выглядит помпечка изнутри. Прикольная идея, можно смотреть, как готовятся продукты, как это все работает. Пока меня не было пару дней, ребята подняли камин, поставили леса, и сейчас мы будем продолжать дальше. Интересное решение было с перекрытием дровника. Сделали обратную лесенку. Забираться можно вверх, но только наоборот. В принципе, получилось прикольно. Теперь нам надо еще отловить центр дымохода и воткнуть его между стропил. Ну что, выбрались на крышу, вскрыли ее,
Сейчас будем устанавливать сэндвич. Отсюда уже видно само водохранилище. Перед монтажом крышки тандыра прокладываем суперсилку, затрамбовываем ее под столешницу, чтобы отсечь температуру шамота от гранита. До конца можно подвернуть и пожестче ее чуть-чуть туда затрамбовать. Вторым слоем можно создать изоляцию между крышкой и столешницей. Теперь будем монтировать саму проставку. Без лишних придумостей кладем ее. Дальше у нас можно крестовик. Ну, чтобы курник не потерялся, мы его сразу же опускаем и вешаем на крестовик. Так, теперь у нас тут еще крюки для мяса, рыбы и всякой остальной приблуды. И дальше мы уже сюда еще также шампура можно, такие же с висюльками. И накрываем крышечкой. Оп, все. Монтаж крышки тандыра готов. Одна рамка для шампуров. Шампура бывают маленькие, бывают под люля, бывают двойные. В этом комплекте было два вида. То есть повыше, пониже. Все это переставляется. Можно вообще убрать и работать дальше с сеткой. Повыше, пониже, серединка. И при растопке можно пока ее убрать. Такая вот заслонка. Можно заказывать с нашим логотипом. В следующий раз так и будет. Это было наше упущение. Значит, оп, раз, и она стоит. За счет вот этой консольки она держится за свод. Очень интересное решение, потому что здесь опоры нет, обычно делается клык сюда, чтобы она вперед не падала. Каминная топка Астов 90, угловая, правая, обложенная ригельным кирпичом, донские зори. Камин получился такой массивный, стильный. Этого и требовал от нас заказчик. Сделали небольшой дровничек, оригинальным методом перекрыли верхушку у дровника. Значит, угловая навесная без каркасная перемычка с ощущением, как будто кирпичи висят в воздухе. На самом деле там такая непростая довольно-таки система, чтобы это все удержать. Сделали забор воздуха по задней части, снизу для конвекции обдува топки. И выход уже под перекрытием вверху. Подобную историю мы делали у этого же заказчика на барбекю комплексе. Ну, больше ничего не оставалось, как повторить ему все то же самое на камине. Здесь еще постелят столешницу из гранита или полочку из гранита. Может быть, сделать с подклейкой, чтобы она прям сантиметров 10-15 была. Будет тоже смотреться оригинально. Весь камин высотой почти 6 метров со вторым светом. Помимо строительства печей мы также еще организовываем и комплектуем материалами печников. Делаем закупку для себя, также для других. Кирпич, смеси, изоляционные материалы. Обращайтесь, звоните, сделаем просчет, и это приложение для вас будет самое выгодное. Так, ну, топочка вот уже потихонечку разгорелась, можно приоткрыть дверку. То есть никакого задымления не происходит. Все смонтировано по красоте. Полное видео на YouTube, фотографии в Инстаграме, ВКонтакте, в Одноклассниках, ТикТок, короткие видео. Работу выполнила команда Печник Тульский. Мы завершили этот объект и продолжаем двигаться дальше.